На Рубле имени Шаврея Василия Васильевича Чайки и учителя государственного учреждения образования гимназия города на Рубле Анны Геннадьевны Пангли. Санаторный детский сад номер 3 города на Рубле, школа номер 3 города на Рубле Владимира Эдуардовича Гараева. Зацветает вишня, на ее ветвях из недавно лопнувших почек уже явились на свет сотни белоснежных цветов. Любознательные и смелые цветы, как дети, устремлялись вверх, к солнцу, любуясь красотой еще незнакомого им удивительного мира. И если внимательно приглядеться, то можно заметить, как на кончике каждого вишневого цветочка не уставая бьется и бьется самое маленькое в мире земное сердечко. Постарели мы с тобой. Длинный разговор. Я тебя берегла, а ты меня берегала. От холода согревала, от беды укрывала. Мы с тобой одной нитью связаны. И никому не с матерью землей. А разве с ней можно разговаривать? Только сильным духом людям это дано. Попробуй, девочка, может, она и тебя услышит. А как это сделать, чтобы она услышала? Сердце подскажет. Мать-Земля, ты слышишь меня? Ты слышишь, как бьется мое сердце? Я хочу говорить с тобой. Ой, я слышу! Я тебя слышу, бабушка. Великой Отечественной войны. А ты слушай и детям своим передай, чтобы никогда больше не случилось такой беды. Окровавлено сердце земли с той поры, что косило и жало, и стоят, прислонясь у бескрайней стены, материнское горе и солдатская слава. Герои, помнишь той войны? Они снимались перед боем в обнимку сразу возле рва. И было небо голубое, была зеленая трава. Медсестры, ангелы войны, так называли их бойцы. Полевые медсестры не боялись звуков разрывавшихся снарядов. Они вытаскивали с поля боя раненых и убитых даже во время обстрела. Откуда же эти хрупкие девушки брали силы?
Мы спим, одежды не снимая, на то имеются причины. Мы пашем тут, как пчелки, зная, сердца и души ваши чиним. Полночи в небе мы летали. Пусть нас звучит металла скрежет, и я кричу: ребята, дышим! Мой крик, как скальпель, горе режет. Меня глухой и тот услышит. И останется последнею надеждою этот маленький зелененький листок. И останется последнею надеждою этот маленький зелененький листок. Не верили в этот маленький зелененький листок, потому что очень-очень-очень верили в этот маленький зелененький листок. Все заботы твои счастливые, все труды твои обыденные, все потери. Благословлена будь земля моих батьков, земля опаленная полымям войны. Я белой птушкой узнимуся над тобой, каб баранить тебе от гора и беды. Жадаю миру я тебе на долгий шлях, к
квітней земля моя под гомон ручаю. Хай буйна жита колосится на полях и засынає хай под спевы соловьё. Земля моя квятистый дивный край, под зорным небом тушкою ты счастливый лёс. Со ширым сердцем и открытою душой живут тут люди испокон веков жили. На всех землях хапає щедрости твоей, твоего тепла, твоей пяшчоты и любви. Нехай не ведає земля моя покут, и дым Чернобыля хай канев не бытьо. Молю об счастье для тебе, мой родный кут, каб только радостным было твое житьё. Счастливый лёс. Земля моя квятистый дивный край, счастливый лёс. Старинный род, я родился здесь, это мой народ. Очи синие, руки сильные, нивы щедрые, изобильные. Ясноглазые, светлорусые, белорусы мы, белорусы мы, белорусы мы. Белорусы мы, ясноглазые, светлорусые, белорусы мы, белорусы мы, белорусы мы, белорусы мы, белорусы мы. А родни у нас всех не счесть творов. Мы одна семья, сила, будь здоров. Столом у нас место есть для всех. Делим хлеб и соль, дружбу и успех. Ясноглазые, светлорусые, белорусы мы, белорусы мы, белорусы мы.
белорусы, белорусы мы, белорусы мы. Достаточно убитых.
благодарю свою страну. И тех, кто пал в последнем шаге, за то, что мальчики войну узнали только на бумаге. Видно музыка? Шпаги!